библиотеке, которая находится, я уже вам показывала, где на улице. Я взяла вот книжечку, решила ее почитать. Коктейль какой красивый получился. Но это еще не все. 16 числа января я заболела ковидом. Уже сегодня 27 января, я еще пока нахожусь на больничном. Я себя еще чувствую не очень хорошо, поэтому я решила еще продлить себе на 3 дня звольнение від праці. Вот. Так что пока еще хорую. Но уже намного себя лучше чувствую. Как это заболеть больше ковидом? Сейчас рассказываю. Первый заболел Володя. У него было недомогание, потом были сопли и немножко был кашель, но не сильно. Он обратился в поликлинику в Жегедольном. Оказывается, для того, чтобы поликлиника бесплатно принимала пациентов, нужно заполнить декларацию. Он подошел в регистратуру, заполнил декларацию. Это все делается за 3 минуты, и все. И попадаешь, тебе назначают, на какое время подойти к доктору. Он подошел к доктору в тот же день, и доктор ему выписала больничный и направила его на ковид-тест. И он на следующий день пошел, сдал ковид-тест, и у него он оказался положительный. Вот. Но так как я проживаю вместе с Володей, то, естественно, санэпидемстанция в течение суток позвонила и узнала, кто еще проживает вместе с ним. Естественно, он сказал, что проживаю с ним я. Санэпид направили меня сразу на следующий день тоже на сдачу ковид-теста. Я пошла, сдала утром ковид-тест, это было 16 число. Я себя хорошо чувствовала, мне не было недомогания, я была в отличном состоянии. Утро, воскресенье, иду сдавать тест на ковид. Вот так что не очень, конечно, приятно, но придется. Кстати, елка у меня красивая, еще никто ее не выключил. Шарик. Я думала, уже уберут эти елочки, шарики. Новый год старый закончился, но еще пока стоят. Но на вечер оказался, когда пришел тест, уже на сайте я посмотрела, то он был положительный. Естественно, санэпид закрыла меня на 10 дней на изоляцию. Но у меня уже 16 на вечер пошли уже первые симптомы. Я уже почувствовала какое-то недомогание, и у меня уже начинала повышаться температура. Но температура у меня была невысокая, наверное, градусов 38. Но я ее не мерила. Вот. И так у меня продолжалось в течение 2-3 дней. Но я начала пить парацетамол, я раз в день пила, промывала себе нос, потому что были сопли. Но очень сильно начало у меня болеть горло. Это вообще... Одним словом, я начала лечить горло. Здесь очень хорошие в аптеках есть препараты для промывания горла. Вот это лекарство иригасин. Очень хорошее для промывания носа и промывания горла, когда горло болит. Оно вот в таких порошочках, в таких вот отдельных таких стиках. Открываешь и разбавляешь на стакан воды. Так что кто в Польше, вот знаете, очень хорошее для промывки носа и горла. И стрепсилс. Ну, я только 2 использовала, ну, плюс еще там нос промывала солью. И все такое. В связи с тем, что ковид-тест я сдавала в воскресенье и не работала поликлиника,
то, естественно, я не смогла заполнить декларацию. И в понедельник я уже была на изоляции, и я не могла получать телепораду от докторов. Здесь, кто зарегистрирован в поликлинике, ты можешь обратиться по телефону, и они назначают доктора, это называется телепарада. Доктор тебе звонит в определенное время, ты говоришь симптомы, что тебя беспокоит, и он тебе назначает лекарство, которым лечиться. У Володи были телепарады, а так как у меня не было заполненной декларации в поликлинике, естественно, у меня не было телепарады. Но я себя лечила, я же говорю, парацетамолом, потом промывала горло, стрепсилс. Но в конечном итоге и пила еще такой, здесь тоже очень хороший сироп есть от кашля, флегамина. Так, оце флегамина. Очень хороший сироп для кашля, от кашля, то есть. Сегодня будем делать одно очень вкусное средство, которое помогает от кашля. Я его сейчас немножко вот так порежу, потому что блендера у меня нет. Теперь берем обычную вилочку и начинаем разминать. Хорошо. Готово. Теперь в чашку пересыпаем банан. Открываем мед и берем 1 столовую ложку меда. Соду. И на кончик ножа набираем соды чуть-чуть. Вот столько, совсем чуть-чуть. И сюда тоже всыпаем. Вот. Я беру вот столько, вот такой кусочек масла. И тоже сюда его добавляю молоко. Вот так. Вот, посмотрите, какая красота получается. Теперь я беру кастрюльку. И это все переливаю в кастрюльку. Весь свой коктейль. Почему я так делаю? Потому что раньше я кипятила молоко и заливала кипяченым молоком этот банан. Но из-за того, что банан был холодный, естественно, получалось, что холодное молоко в итоге. Поэтому я решила сейчас так. Я его делаю. Чашку. Сколько я выпью этого коктейля. И сейчас размешиваю все в кастрюльке. Ставлю на огонь. И буду его хорошенько нагревать. Где-то градусов, чтобы было 80-90 до кипячения. Я не вакцинированная, у меня только одна вакцина, а Володя вакцинирован, то у него болезнь протекала легче, чем у меня. Мне немножко было сложнее. Потом, когда уже 23 число наступило, ой, 25, я до 25 была на изоляции, я 26 пошла в поликлинику, заполнила декларацию и попросила, записалась на телепараду до доктора. И доктор мне 26-го позвонил, и я объяснила, что себя чувствую еще не очень хорошо, и он мне еще продлил на 3 дня мой больничный. Вот. Теперь я в понедельник, так как это 3 дня, плюс еще 2 выходных, у меня 5 дней, и я смогу нормально уже выйти на работу. Теперь всю эту смесь наливаем обратно в стаканчик, который мы использовали. На улице дождик. В библиотеке, которая находится, я уже вам показывала, где на улице. Там есть такой ящичек. На улице по Бжегудольному идешь, там такие ящички желтенькие, написано библиотека. И в этой библиотеке я взяла вот книжечку. Решила ее почитать. Боже, я уже нахожусь из октябрь, ноябрь, декабрь, уже январь больше.
еле читаю. Сейчас послушайте. Червец. На ласі овок, бистрій жечки, сіці кілько водих люці і вова вянки. Певно, шміху, забави до вціпу. Зачинаєм ще спори, чий вяник ладнейший, который повинні ровней пожече і доконт. Вігілля святого Яна, венц воджеш в своїй живьоле. Наймній заінтересовані вінками оказуєм 16-літня Ханя і старший од ней о кілька лет Адас Здольський, который швязо опущававе школьной і пасований єсть на дорослого младенця. Та пара водих люці не лецевенку, але ciągle з собою розмовя відочні. О której godzinie вийдемо, питає Ханя, а очі їй блищать цікавостю. Вийдемо по уконченню тих шопек вянкових. Найлепій на квітістому гуру, там росно й пекне кшива папороці. А пан ще не бенці бав? Я? Цього теж пані мові. А може, то не барсу випада? Так тільки ви двоє до ласу в ноці, я ще боє. А дасть зруша рамionami jest ścierne oburzone. Пано Ханю, якщо кого оживя ідея і запал, ten не уважа на жадне не випаде і нічого ще не боє. Зачався от чаровниць і вільколаков, скончивши на мамах і тьотях. Отак я читаю. Так, сейчас иду на фушку, потому что надо немножко поубирать, пообещала. Вот такой у нас фитнес-клуб, это холл. Туда раздевалки идут, зал еще один детский. Ну, там не только детские, там и зумба ведут, и тайквондо здесь ведут. Сейчас он закрыт. Так. Хорошее такое. Маты такие вот мягкие, разноцветные. Такой у нас вход. Фитнес-клуб. Автомат есть для кофе. Какао разные. Продаются разные напитки. Воды, спортивные, энерджайсики разные. Батончики. Даже не знаю, что это такое. 100% овощев. Порция добра. Такие вот энергетические напитки. Не пробовала, не знаю. О, еще после ковида, конечно, сил мало.
тяжело. Хотя, по большому счету, ковид у меня был как ОРВИ. Ну, правда, болело сильно горло, но ничего. Но единственное, что вот слабость какая-то в организме, слабость еще пока. Поэтому уже в понедельник выхожу на работу. Вот. Начнется рабочие будни. Конечно, сегодня хотела сбегать еще в магазин до того, как идти на пушку. Но решила, что лучше посижу дома, а потом уже буду идти с работы. Уже потом возьму себе, зайду, что-то. Вот. Сегодня позвонили мне с работы и говорят, что ваш доктор аннулировал больничный ваш. Я там чуть не упала. Нормально. Я 3 дня дома. И что я на работе, скажи. Меня же могут уволить за то, что я как бы прогулы у меня. Или что там тогда делать? Отпуск писать еще. Ну, позвонила в больницу, выяснила наконец-то, что все нормально. Единственное расстройство. Так хотела на выходных поехать к деткам, к внучатам. Из-за того, что я себя еще не сильно хорошо чувствую, наверное, не поеду. Вот. Поэтому буду сидеть сегодня, завтра дома. Уже, наверное, на той неделе поеду. Вот такие вот делишки, ребята. Второй раз ковид-тест они не делают уже по прошествию того, как ты переболел. Хотя я попросила у доктора, чтобы она мне назначила, дала скерування, то есть дала направление на ковид-тест. Но она сказала, мы такого не делаем. Поэтому она мне объяснила, что в течение 2 недель, это 14 дней, как я поняла, оно может показывать, что ты инфицированный, то есть этим ковидом. Вот, поэтому я в эту пятницу не буду делать себе теста, потому что придется сидеть дома еще на выходных, к детям пока не поеду, боюсь вот их позаражать, там не дай бог. То уже на следующую неделю, я думаю, уже будет все нормально. Тогда буду смотреть, буду делать я ковид. Если дети будут говорить, делать ковид-тест, то я сделаю в пятницу, пойду платно. Платно он стоит дорого, где-то 300 злотых. Ну, буду смотреть. Вот такая эпопея. Давно уже у нас в парке не было. А сегодня решила пройтись по парку, возвращаясь домой. И вот смотрю, начали чистить наш парк.
деревья, кустарники. Вон, видите, оно все повалилось, и они теперь их, как я поняла, все в кучу собирают. И, наверное, будут потом их вывозить. Потому что вот за зиму повалялись деревья многие. Вот. И я вижу, вот они уже их начали собирать, приводить в порядок парк. Да, это, конечно, молодцы. Все красиво, все вовремя делают они. Приятного аппетита и хорошего здоровья! Если видео вам было полезным, пишите комментарии, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Всего доброго! До свидания!